мальчиков нарядили в костюмы. Обратите внимание, министр обороны Умеров, Ермак и министр иностранных дел Сигиба. Все сидят, улыбаются. Штаты хотят избавиться от Зеленского, и уже в этом году он должен уйти. Ты глава государства, но на переговорах тебя нет. Но ты сидишь там где-то рядом. НАТОвский аспект и аспект истребления всего русского в нарушении обязательств Украины по уставу ООН. Сочи, пацаны никто не хочет, все хотят в тюрьму сесть, свое наказание отбыть. Умирать за родину никто не хочет. Да. Поприветствовать нового полноправного гражданина Российской Федерации. Пошел, спасибо. Замерзаем в 10 километрах от города Краснодара. Вчера сутки не было света, мороз был минус 12. Мені не що что пленок у нас августовський к маю та месяцу підходить. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди і їхніх безчинств і неймовірної радуші на кожному ток-шоу з приводу того, як чудово вони будуть дружити із американцями. Але про все я розкажу, як і завжди по черзі. Ви тим часом не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Куван Лайф І не забувайте задонатити в підтримку 47-ї бригади, яка нині знаходиться у Курській області. Нам дуже важливо назбирати необхідну суму на автівку, яка буде приносити біль та смерть нашим ворогам. Кадри так називаємо розширеного Состава на ваших экранах. Мальчиков нарядили в костюмы. Обратите внимание, министр обороны Умеров Ермак и министр иностранных дел Сигиба все сидят, улыбаются и, наверное, благодарят. В США Вашингтон переносимся на прямой связи. Игорь Наймушин Игорь: Здравствуйте. Несколько довольно сенсационных заявлений прозвучали в преддверии этих переговоров, заявления, которые, очевидно, унижают Зеленского. Первое касается того, что он должен пойти на территориальные уступки. Слова эти произнес немного-немало. Ни ни Аж госсекретарь США Рубио. И второе. Трамп рассматривает возможность выборов на Украине в ближайшее время. Чего от Украины хотят? сейчас? Ольга, здравствуйте. Действительно, сейчас уже начались переговоры по Саудовской Аравии, но Зеленского за стол не пустили. Об этом вчера говорил Марко Рубио, пока летел в Джиду, а позднее это же подтвердил Госдеп, уже официально разослав список участников делегации с обеих сторон. В информационном поле США сейчас все больше разговоров о том, что Штаты хотят избавиться от Зеленского, и уже в этом году он должен уйти. Для него нет никакой роли в будущем устройстве управления Украиной. Но я думаю, что у Трампа нет никакого плана мира. Ну, если уж так, по большому счету. И даже и больше того, и мер давления и принуждения к этому плану тоже пока мы так вот сильно не наблюдаем. Посмотрим, что они там Единственное, что удалили Зеленского с этих переговоров. Но он все равно туда прилетел. Я не знаю, что в замочную скважину подглядывать будет, что ли, что там они творят. Но... Но... Вообще ситуация очень странная. Прилетела делегация, вроде ты глава государства, но на переговорах тебя нет. Но ты сидишь там где-то рядом. В случае, если что, ребят, я здесь. И... Для меня позиция вообще непонятна. А зараз буде таке, зараз буде таке, що ви будете в шоках до наступного випуску нашої антипропаганди. Ви не повірите. Це просто щось таке, що не вкладається в жодній голові. Ми розуміємо, що в інших країн також є свої національні інтереси. І ті країни, які мають свої національні інтереси, И не готовы по на поводу национальных интересов других стран идти, это те страны, с которыми мы готовы иметь серьезную дискуссию. И, конечно, понятно, что США и Россия ⁇ это те страны, национальные интересы которых не могут никогда полностью совпасть. Не могут совпасть, наверное, даже на больше чем 50%. Но когда эти интересы все же совпадают, в таких ситуациях мы, будучи ответственными политиками, должны развивать эти точки соприкосновения, притворяя их в практические шаги, которые будут идти на благо обеих сторон, будь то экономические, инфраструктурные проекты и так далее. И помимо этого прозвучал еще один сигнал. Он заключается в следующем. Когда интересы не совпадают, более того, противоречат другому, тогда вновь мы, будучи ответственными странами, должны приложить все усилия для того, чтобы не позволить этим противоречиям выродиться в конфронтацию, не говоря уже о военном противостоянии, которое обернулось бы катастрофическими последствиями для других стран. Мы полностью разделяем такую логику, такой подход, это и видение президента Путина. Таким образом, он подходит к нашей внешней политике. Начиная с его прихода на пост президента, он неизменно подчеркивает, что мы никому ничего не навязываем. В Российской Федерации босификация. Босификация, которую они бесконечно множили информацию про нас, они взяли и повторили, скосплеили Хоча направду ні, в них це було набагато раніше, але вони про це не розповідають. Вони це не показують по своїм телеграм-каналам, не розносять, тільки розповідають про те, як в Україні полюють на мобілізованих. Аж виявляється, що з силою грузять людей в автобуси і вивозять одразу на СВО буквально з території Російської Федерації. Виявляється, що в Росії, яка готова воювати аж до Лісабону, ніхто не хоче помирати за. Родину и якось надзвичайно сумно. Ты, кого насильницьки бусифікують в России? Ключик. Вот смотрите, нас везут два автобуса полные с Чебаркуля, Сочи. Пацаны никто не хочет, все хотят в тюрьму сесть, свои наказания отбыть, умирать за родину никто не хочет. Да, никто не хочет умирать. Никто. Ты не хочешь, брат, умирать? Нет, конечно, никто не хочет умирать. Все едут. Два автобуса силой загрузили, документы не отдали, ничего не отдали. Вон все пацаны едут, все грустят. Как-то так вот. Ситуация зайшла настолько далеко, что в России перевелись россияне, Готові підписувати контракти з Міноборони, тож нічого федерації не лишається, як звернутися до братніх, сусідніх і близьких країн, і вже не тільки до північної Кореї, цього разу і до Китаю. Он одному із китайців видали паспорт Російської Федерації. Боже, яке щастя! І одразу що? правильно вдягнули воєнну форму і відправляють помирати. Тепер вже не ясно за яку родину на українські фронти. Ну а сам китаєт, що? він же не дуже розуміє, що відбувається. Он північним корейцям що розповідали, що тут в Україні вони будуть боротися проти південної Кореї. то що же сказали Китайцю? Він тут буде боротися проти американців? Своим решением о защите нашей родины в зоне специальной военной операции вы уже доказали верность нашему государству. Вручаю вам паспорт гражданина Российской Федерации и всех присутствующих прошу поприветствовать нового полноправного гражданина Российской Федерации. От всей души поздравляю вас. Пожалуйста, спасибо, Валерия Улан-Митимеевича. Пожалуйста, спасибо. Россия. Шушу Россия. І тільки в Краснодарі не побачить цю шедевральну програму. Тільки в Краснодарі ніхто не буде знати про те, наскільки Дональд Трамп став близький до Російської Федерації. Ніхто не почує там і не дізнається, що Росія ось ось, можливо, знову може й ні встане з колін. А знаєте чому? А тому, що там місяць немає світла, ну і місцеві за доброю російською традицією, і завжди звертаються до Путіна. Путін вкруті нам лампочку. Администрация Калининского округа города Краснодара. Мы жители э, поселка дружелюбного СНТ-монтажник э, просто слезно э, умоляем, просим решить наш вопрос. Э, у нас уже практически месяц э, нет света. Если он и включается, то буквально на полчаса, на час. Трансформатор просто в в критичном состоянии. Это говорит наш электрик. Мы все мамы с маленькими детьми. Дети спят в шапках, под двумя одеялами. Просто уже нет никакого выхода. Очень просим вам, вас нам помочь. Пожалуйста, услышьте нас. Помогите в данной ситуации. Прикубанский округ, Калининский район. Просим вашего внимания. СМТ -монтажник. Поселок Дружелюбный, СНТ-монтажник. Замерзаем в 10 километрах от города Краснодара. Вчера сутки не было света, мороз был минус 12. Мы сидели без света, без воды, без на... тепла. Утром на час включили, сейчас опять нет света. Детей пришлось эвакуировать. Некоторым даже некуда эвакуироваться просто. И Очень просим нас света. помочь. Этот беспредел <свят> надо заканчивать. Мы надеемся на вашу помощь каким-нибудь образом. Пожалуйста, обратите на нас внимание, помогите. Ну и помните, на початку нашого випуску я вам перераховувала кількість разів, коли Сполучені Штаты Америки рятували Росію, зокрема згадуючи про ніжки Буша так, от я б ніколи не подумала, але деякі ніжки із 90-х ще лишились і їми догодовують російських пенсіонерів. Хоча це дивно, адже пенсіонери це найголовніші путіністи, ті, які вже 25 років роблять вигляд, що вони ходять на вибори, обираючи одного і того. Але тепер в пансіонатах готують годують пенсіонерів якраз. Не дуже якісною курятиною. Вона протермінована із серпня, хоча не знаю, може серпень був якимось щасливим місяцем, можливо, там якийсь особливий врожай курятини. Все як і треба, все як і надлежить для употреблення росіянам. Чорні плями місцями підсохла. А з іншого боку, ну кому зараз в Росії легко, коли всі гроші пішли на війну? Мне не нравится, что цыпленок у нас августовский. К маю-то месяцу подходим. Вот посмотрите, что значит курица ненадлежащего качества. Когда я возмущаюсь, что у нас курица августовская, я понимаю, что потом она вот выглядит вот так. Она вот здесь уже засохшая, здесь коричневая. Здесь она вообще цвет потеряла и стала какая-то полупрозрачная. Вот здесь черные пятна. По шкале от 1 до 10, сколько баллов по уровню качества вы бы поставили этой курице сейчас? Вот если честно, наши зрители тоже все видят и тоже ставят свою оценку. Ваша оценка? Ну, наверное, 6, не больше. Мне а кажется, она троечка. Же... Это было Нет, бы честно. Ну троечка, она же не вся. Так может быть оставить ту, которая а более-менее а страшную убрать и утилизировать, если а вы даже видите опять разницу? Опять, Светлана Викторовна, почему сегодня у нас курица, если она закрыта все, и она как поведренная? Ну, вот это возврат, это утиль, А оно лежит в кастрюле готове. На Неужели Наши ветераны заслужили вот это? Да заслужили у нас Получают вот будет. такой Сейчас будем смотреть. Чому такой страшный курицы Здесь вот просто асортимент. І ще один чан такой же страшної куриці. Все это будет, видимо, сьогодні на ужин. На ужин. Ну і до речі, ми знаємо наслідки, що буває, коли людинка отрується на якісної курятиною. Це вже історія із іншого російського регіону, але в них точно була ця партія. Тому що в Башкірії відбувається якийсь... Якесь свято в будинку культури виступають бабки, сучні з усього ті, які вижили після цієї курятини, але чомусь у воєнній формі. Все в них якось дивно. Одним словом, треш концерт, і я не медик, але ставлю діагноз: це отруєння неякісною курятиною. раз, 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 два, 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 три! Раз, два, три! три!

<ріст> Ой, якщо вже Дональд Трамп так тягне цю Росію, так тисне на Україну і вже майже перемогу в руках у Путіна, то може він ще й допоможе з водою на Донбасі. Ні, ну правда, що американці не можуть в них і гроші і технології, ну бо це ж просто соромно Росії за окуповані території. Ви ж знаєте, що із кінця минулого року в Донецьку немає води, ну а на підприємстві вода Донбасу не платять зарплату вже два місяці. До речі, а це ж абсолютно логічно. От працівники нігадують, критикують обращаються за допомогою. Але ж все логічно, якщо ви не даєте води. то, за что же вам платить? Это уже не обращение, это крик души к предприятию «Вода Донбасса». Товарищ Григорьев, до каких пор вы будете издеваться над людьми? Когда будет выплачена заработная плата? Для тех, кто меня смотрит, я поясню. Два месяца на предприятии не выплачивается зарплата. В том году это практиковалось раз в три месяца, начался Новый год, то же самое. Объясните, товарищ Григорьев, нам рабочим, как будем жить дальше, как кормить семьи, детей, как объяснить ребенку, который также хочет кушать, что просто мы ходим на работу, а денег нет – Переименуйте предприятие уже это. Не вода Донбасса, горе Донбасса. И оно со всех сторон. Ни воды, ни зарплат, ничего. Почему, ребята, которые приезжают, россияне, якобы нам помогают? Все получают зарплату. И если бы им Хотя бы день или два ее не выплатили, вы бы никого просто не увидели. Почему вы втаптываете нас в грязь? Еще раз повторюсь, объясните нам, как жить семьям, детям. Мы ходим на работу. Будьте добры. Заплатите заработную плату. Это кому просто сказать. Одно горе предприятие, которое везде на устах. Вы услышали Пушилина и руководители, и министры. Практически он обязал вас быть ближе к народу и к людям. Общайтесь, узнавайте, что-то делайте. Ви до чого нас доводите? нам создавати мітинги виходити? Але допоки у Росії з'являються нові друзі, в самій Російській Федерації плодяться вороги. Вороги, які намагаються наврядіть, нагадіть Росії, тільки уявіть собі. У підмоскові, в буквальному сенсі, під носиком воєнного злочинця Путіна хтось знищує ліс, його або вивозять, або спалюють. Десь на ньому заробляють. При тому, що це фільтр Москви, це легені, це кисень. Господи, можна собі тільки уявити, наскільки важко жити в російській столиці. Тобто хтось із місцевих чиновників влаштовує показуху, валять дерева і кажуть, що постійні якісь то торнадо, то ураган, ну якраз це ж широта Москви і Підмосков'я. торнадо щонеділі отак прокочується. Ось і все, що треба знати. как россияне, пытаются уничтожить не только нашу страну, а и не даже... Запах идет со свалки ядовитый, дышать нечем, да плюс еще выпиливаются все легкие. 600 гектаров уничтожается леса Подмосковье, 100 километров от Москвы. Касимовская трасса, 94-й километр начинается, вот все это творится. Это ужасы, что творят. Возьмите на контроль, пожалуйста. И вот смотрите, прошел ураганчик пихнул несколько де э деревьев, и вот это дерево оставили для показухи, что ураган снес весь лес 600 гектаров, и не хотят его убирать, и он около дороги находится специально. Смотрите, ураган все повалил. Ураган повалил 20 деревьев, а спиливут 600 гектаров. Это просто ужасы. Посмотрите, что делается. Все легкие Москвы уничтожаются мошенниками города Егорьевска во главе с Викуловым. Может, это воробьев здесь участник. Возьмите на контроль. Вот, видите. выпиливаются 600 гектаров леса. Все сжигается остатки. Хороший лес. Уничтожают все фильтры. Легкие города Егоревска. и без всяких разрешений, и куда пойдет. Это ужасы, что творится. Мы не знаем, что делать. Или брать виллы. Господин президент, возьмите на контроль. Иначе погибнет вся Москва. Это просто ужасы. Весь лес уничтожается. Возьмите на контроль. Местные власти, прокуратура, УВД, Следственный комитет. Господин Бастрыкин. это просто ужас, что творят здесь ваши сотрудники Следственного комитета и УВД. Городи Єгорівська, нібіздесвіповни получають дань за цей ліс і мовчать. Ось така вона, ця Російська Федерація. Саме їм, цим людишкам і маємо протистояти. Як? Все дуже просто. Задонайте на підтримку 47-ї бригади, посилання на цей збір, як завжди, в описі до нашого випуску. Не забувайте лишати нам свій лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Бо чим більше буде друзів і однодумців, тим легше нам буде бити. ворогів. Бережіть себе, бережіть Україну. До встречи.